С миграционной службы. Проверка документов. Мне бы хотелось, чтобы трудовые мигранты, которые приедут в Москву, Московскую область, в некоторые другие регионы Российской Федерации, где есть наши отделения, чтобы они знали, что существует такая организация, ей уже 10 лет, она объединяет 50 тысяч человек, 50 тысяч членов. Это иностранные граждане, которые приехали на временную работу в Российскую Федерацию из различных государств. Из государств Центральной Азии, Таджикистан, Узбекистан, Кыргызстан, из стран Закавказья, Армения, Азербайджан, Украина, Молдова и так далее. Наш профсоюз создан самими трудовыми мигрантами с целью защиты их законных, социальных и трудовых прав. Какие это права? Какие права чаще всего нарушаются? Ну вот в первую очередь это право на свободный труд, право на получение, право на безопасные условия труда и право на получение достойной оплаты труда. Наш профсоюз имеет огромный опыт помощи, огромный опыт разрешения трудовых конфликтов, в которые попадают трудовые мигранты, и мы помогли мигрантам получить заработную плату более 50 миллионов рублей. Это та сумма, которую работодатели никогда бы не выплатили своим работникам, но благодаря тому, что эти работники были членами нашего профсоюза, наши юристы подсказали, помогли, оказали консультативную помощь, оказали практическую помощь, сами ходили в суды вместе с мигрантами, и мы победили вот в этих случаях и получили свою заработную плату. Наш профсоюз проводит международную работу, мы являемся участниками многих семинаров, многих конференций, многих международных встреч, потому что мы члены Всемирной Федерации профсоюзов. Всемирная Федерация профсоюзов объединяет 96 миллионов человек в 120 государствах на всех континентах. Это наши товарищи, которые работают в разных условиях, часто в тяжелых условиях, часто за небольшую заработную плату, которые также борются за лучшую жизнь, и мы делимся с ними опытом, мы учимся у них, как это делать, и они учатся у нас. Нужно иметь в виду, что в Российской Федерации не такие простые законы, касающиеся трудовой миграции. Их, в общем, хотя и трудно выучить все, но необходимо хотя бы ознакомиться и представлять, что можно, а что нельзя. И, кроме того, все эти законы, они, даже те законы, которые стоят на страже самого иностранного работника, они не работают автоматически. Нужно добиваться исполнения этих законов. Добиваться выполнения законов удобнее всем вместе, удобнее коллективам, удобнее профсоюзам, профессиональным союзам трудящихся мигрантов, занятых в строительстве, жилищно-коммунальном хозяйстве и смежных отраслях. Потому что у профсоюза, у этой законной организации, у этой зарегистрированной организации есть дополнительные возможности, дополнительные инструменты разрешения конфликтных ситуаций, которые прописаны в законе. С миграционной службы. Проверка документов. В Российской Федерации сейчас непростые времена, нелегкие времена по целому ряду известных причин. И в чем выражаются эти непростые времена? Эти непростые времена выражаются в том числе в сокращении рабочих мест.
то, что в первую очередь касается трудовых мигрантов, потому что каждый мигрант приезжает сюда в расчете, что он найдет работу, будет работать, получать зарплату, будет помогать своей семье на родине. И теперь с этим стало несколько сложнее. Нельзя сказать, что стало в 2 раза хуже, но все-таки часто процедура поиска работы занимает большее время, чем, например, 3 года назад. И часто качество этого рабочего места хуже, чем было 3 года назад. Что это такое? Работать приходится больше, а заработная плата часто бывает меньше. Поэтому мы говорим всем потенциальным трудовым мигрантам, если есть хотя бы малейшая возможность работать у себя в тех городах, кишлаках, столицах, где вы живете, то лучше это делать на месте. И только уже в самом крайнем случае, если продолжительные поиски работы не приводят к успехам, вы, значит, можете обратить внимание на возможность работы в Российской Федерации, но при этом желательно, чтобы вы заранее, еще находясь у себя дома, предприняли несколько шагов. Что это за шаги? Ну, во-первых, связаться со своими знакомыми, товарищами, которые уже находятся в Российской Федерации, с тем, чтобы они помогли вас сориентировать по вашему будущему рабочему месту. Идеально было бы, если бы вы ехали на работу в Москву или в Подмосковье, уже зная, где вы будете работать. И уже зная, где вы будете жить, хотя бы первое время, хотя бы первые несколько ночей, пока вы подыщете для себя жилье. Значит, нужно знать, что миграционное законодательство Российской Федерации требует от иностранного гражданина в течение короткого времени, нескольких дней, встать на миграционный учет, зарегистрироваться. Это тоже процедура, к которой нужно подготовиться, потому что сам иностранный работник не может встать на миграционный учет. Это за него должна сделать его принимающая сторона в России, его потенциальный работодатель или хозяин жилья, у которого будет арендовать иностранный работник свое жилье. Вот несколько таких шагов, которые работник будущий может предпринять еще у себя на родине, могут облегчить первое время его пребывания в России, его адаптацию, сделать ее легче, безболезненнее. Ну, я уже говорил немножко о той непростой ситуации, которая сложилась в Российской Федерации в связи с кризисом, который в Российской Федерации в последние годы происходит, экономический, в том числе и социальный кризис. И, к сожалению, нельзя сказать, что вот делайте так, и вы не попадете в трудную ситуацию, и вы не попадете в ситуацию невыплаты заработной платы, потому что даже добросовестные работодатели, которые годами выплачивали заработную плату своевременно, в последнее время оказываются в трудном положении сами и в результате не выплачивают заработную плату своим работникам. Вот, но я здесь опять повторю, что самый эффективный способ защиты своих прав трудовых – это быть членом профсоюза. Причем не обязательно быть членом нашего профсоюза, чтобы не сложилось впечатление у трудовых мигрантов, что я вот приглашаю только в профсоюз трудящихся мигрантов. Профсоюзов в Российской Федерации очень много. В каждой отрасли, в машиностроении, авиастроении, в жилищно-коммунальном хозяйстве, в торговле, в сельском хозяйстве. Везде есть профессиональные союзы. И если вы, работая на своем рабочем месте, знаете о том, что в этой организации уже существует профсоюз, в ваших интересах стать членом этого профсоюза. Вот я просто 2 слова скажу о той ситуации, которая сложилась на строительстве московского метрополитена. Казалось бы, московский метрополитен – это особо важный объект, находится под пристальным вниманием московского правительства, но в последние месяцы
иностранные работники, которые заняты на строительстве метрополитена, столкнулись с задержкой заработной платы. Им не выплачивали часть заработной платы в течение 5 месяцев, а целиком заработную плату задержка составляла более месяца. Эти иностранные работники пришли в профсоюз с этой проблемой, и мы вместе с ними предприняли ряд мер, предусмотренных законодательством. Мы уведомили работодателя о том, что мы приостанавливаем нашу работу в соответствии со статьей 142 Трудового кодекса Российской Федерации, который позволяет приостановить работу, если работодатель задерживает выплату заработной платы на срок больше 15 дней. Привлекли внимание работодателя вот к такой проблеме. Работодатель, оказавшись в такой ситуации, что люди не работают, поторопился и выплатил иностранным работникам их заработную плату, причитающуюся им заработную плату. Правда, после этого он предпринимает такие усилия для того, чтобы эти люди, которые сумели отстоять свое законное право, чтобы они уволились, либо он их уволил, для того, чтобы иметь возможность дальнейшего маневра, чтобы не получилось так, что когда в следующий раз у него не окажется денег вовремя на выплату заработной платы, чтобы он не столкнулся с организованным сопротивлением трудового коллектива, потому что поодиночке очень легко каждого работника сломать, объяснить ему, что надо терпеть, потерпеть, вот завтра, послезавтра обязательно будет, и все организовать таким образом, что человек плюнет, заберет свои документы, уволится и пойдет искать другую работу, оставив всю невыплаченную заработную плату на старом месте работы. Поэтому выход в этом один. Нужно объединяться в профессиональные союзы. К слову сказать, ситуация с невыплатой заработной платы, она примерно одинаковая не только для трудовых мигрантов, но и для москвичей, и в целом для жителей российских регионов, которые с этим тоже сталкиваются. И вот профессиональные союзы, они не делят своих членов на иностранных граждан, своих российских граждан, они отстаивают права рабочего человека вне зависимости от его государства происхождения и от его национальности.